Итак, всем привет, ребят, с вами Black G, и я сегодня играю в игру под названием Minecraft Pocket Edition, версию 1.12, да. 0.12.1, все так же. И сегодня у нас обзор без модов, ребят, это без модов, я вам говорю, я без этого блок лаунчера, да. Я уже узнал, что такие секреты, как в Майнкрафте. Да, сейчас я переключусь в обзор от первого лица, и сейчас вот это я изменю. Вот и все. Сейчас мы повторим вот это сейчас. Этот блок убираем, это тоже. Ну что ж. Это наше милое испытание, да. Здесь будет много чего. Сейчас мы рассмотрим костер. Первое, нам надо создать вот так, и нам нужна лодка любого вида. Ну, например, я выбрал любого лодки. Нам надо создать ровно факел. Вот так вот и ставим лодку. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так вот, вот так вот, вот так вот. Почти закончили. Ну, вот такой простенький костер. Из лота сделан. Вот видите. Что-то на костер не похоже. Какой-то дым похоже, но это на костер не похоже. Что ж. Сейчас я его немножко подвину. И костер можно двигать, ребят. Не забывайте об этом. Вот видите, сейчас поставлю лодку. Лодки не ставятся просто так. На факел ставятся они. Вот так вот. Вот видите, они не двигаются, когда прикасаются друг к другу. Ой. И когда я к ним дотрагиваюсь, они двигаются. Сейчас я сделаю вот так. Вот видите. Сейчас мы сделаем так, и так, и так. Все почти вот все. Такой костер. Мы это вот так сделаем. Вот сейчас как раз ночь. Вот видите, мы трогаем его, она двигается, ребят. Вот так вот. Давай езжай. Нож. Давай, ну же. Все. Как сломали. Вот смотрите. Сидим так на костре. Там зомби ходят. Там кто-то ходит. Я что-то тут. Все. Ну ладно. Может, вы это и усвоили или нет. Сейчас.